Ну что ж, всем привет, вы услышали, как звучит редкий карабас и обычный карабас на земляном острове. Ничего себе. А еще вам покажу, как выглядит редкий харами. Вот он. Сейчас послушаем опять, как звучит редкий харабас. Ну что ж, начнем. Ну что ж, ставьте лайки, подписывайтесь на каналы, говорите друзьям, что они смотрели меня. Ну что ж, всем пока!